Так, сейчас буду разбираться со стеклом. Чё он так? Обязательно в перчатках. Кстати, думал, что это трещина. Так, берем. Блять, какое оно вонючее, конечно. Не сильно. Активно пьяно до очищения шиб каменковых. Туалетная бумага берется. Сильно тереть нельзя. Вначале может лопнуть. Так, здесь что-то такое попало. Песок, и можно стекло поцарапать.